8 марта. Зима не отступает. Снега навалило. Сантиметра 2, наверное. Мороз ударил. -7. Интересно вообще так. Ну и пошли кататься на ватрушке. Ой. Давай. В этом году зима рано отступала в феврале, но зато в марте продолжилась. Погнали! Давай. О! Нормально летишь. Ого! Ё-моё. Не страшно? Чуть не вылетел. Вообще, да, пап? Очень сильно. Я даже испугался. Вот такая вот крепость интересная. Дань, залезь. Пойди туда сходим. Ну, можно. Смотри, как растаяло, любопытно. Но крыша при этом не упала. Как же без костра? Костер тоже нужен. Ну, парка загорелись? Нет, еще. Как загорит? Скоро. Пап! Самая крепкая крепость. Там даже можно жить, мне кажется. Очень захотеть. Обледенела вот эта мощь. Ой, палка загорелась. Да. Неплохо. Неплохо загорелись. Круто, да, пап? Неплохо. К майке огонечек. Ну да. Свечка. Свечка. И костер горит неплохо, да? Да. Стоянка. Так я и буду делать. Если у нас такая, помнишь, как дома стояла такая свечка? Конечно. Так коленка в костер, и потом на эту штуку связал. Ну да. Что-то опять так сделали. Я не понимаю, на улице -7. Но паук жив. И ползет. Я ничего не понимаю. Как это возможно? Они же вроде замерзать должны в -7. Это жесть. Что с этим миром происходит? Мороз на улице. Он и есть мои следы идет. Я не понимаю, я просто не понимаю. Может, я, конечно, что-то не знал. Надо почитать, почему пауки в не 1, а -7 гуляют по снегу. Ёптать, я в шоке просто, я не знаю. Не понимаю. Удивительно все это. Костерок, может, у костерок греет? Ну нет, все равно не мог он проснуться. Так. Очень странно все это. Ладно. Горит же хорошо вроде. Замечательно горит. Дрова какие-то чуть-чуть шипят, но в целом сухие. Че, костер нравится тебе?
Данил. Молчание — знак согласия. Ну как тебе? Нормально. Тепло, да? Да. Не нормально, а еще нормально. Ой. Ой. Просел, сейчас лучше загорится, сказал, садиться. Под ним где-то 40 сантиметров снега. Еще он будет в кратере гореть. Может 30, ну 40, наверное, не особо много. Горит! Пора собираться. Уже поздно. Стемнело почти. Еще минут 10 посидим и домой. Нет, пап. Прямо сейчас. Пап.